утро! Вы смотрите программу «Утро Якутии» на телеканалах НВК «Саха» и «Якутия-24». И в это праздничное утро вместе с вами просыпаемся мы, Екатерина Винокурова, Павел Таня. Да, почему праздничное? Потому что сегодня 1 сентября, День знаний. Во-первых, поздравляем мы всех учителей, родителей, бабушек, дедушек, всех, кто так или иначе связан с образованием и воспитанием детей. Поздравляем с этим праздником. Ну и, думаю, воспользуюсь случаем, поздравляю своего племянника. Сегодня первый раз в первый класс отправится этот замечательный человек. И надеюсь, что все свои 10 или сколько сейчас учатся в школе, 11 лет, они пройдут успешно и просто замечательно. Ну и какой же 1 сентября без букетов? Так, сегодня мы вместе с флористом в нашей программе соберем 2 красивых букета и разыграем их для вас. Так что принимайте активное участие, пишите нам на WhatsApp. Вопросы мы объявим чуть позже. Да, также мы отправимся в фермерское хозяйство, где разводят овчебуков, и поинтересуемся, изменилось ли поголовье и на каком этапе находятся научные исследования там. Ждут вас также наши традиционные рубрики и интересные гости. Ну а далее знакомимся с погодой. Сегодня в центральных районах в 6 часов утра температура воздуха составила минус 4, плюс 1 градус тепла. В Заречной группе минус 1, плюс 6, в южных 7 и 9 градусов тепла. В Вилюйской группе 2 и 6, в Нижнеленских минус 6, плюс 6, в западных 5 и 9 градусов. В Колыму-Идигирской группе 1 и 8 градусов тепла. В Янских от минус 2 до плюс 2, на северо-западе минус 1, 7 градусов тепла. В 6 часов утра температура воздуха в Якутске составила 2 градуса. Атмосферное давление 753 миллиметра ртутного столба. Штиль. Сегодня днем преимущественно без осадков. Ветер юго-западный 2,7 метров в секунду. Температура воздуха днем составит 19-21 градус тепла. Мы работаем в прямом эфире, и вы также можете принять участие в нашем эфире, а именно воспользоваться нашим WhatsApp-номером. Кать, напомни его, пожалуйста. 8-914-273-4488. Да, можете отправить свои поздравления или фотографии там, вашего урожая, вашего отдыха и так далее. И вот сразу, пользуясь случаем, уже одно поздравление с утра есть. Сегодня в День знаний, двойной праздник у нашей племянницы Дианы Постниковой, день рождения. Оставайся всегда таким же добрым, чутким, внимательным и прекрасным человеком. Пусть любовь близких всегда согревает, друзья поддерживают и поздравляют родные из Таты. Ну, а далее самое время ознакомиться с последними событиями. Передаем слово коллегам из информационной службы. Приветствую студию «Утро Якутии» с новостями к этому часу Влад Давыдов. Вакцинироваться в первую очередь необходимо беременным женщинам с ожирением. Врачи отмечают, что женщины с индексом массы тела больше 30 при заболевании коронавирусной инфекцией имеют риск получить осложнения до 18%. Вторая категория беременных, которым следует привиться от коронавируса, это женщины с легочными заболеваниями, бронхиальной астмой средней и тяжелой форм. Вакцинация также рекомендуется беременным с сахарным диабетом, сердечно-сосудистыми заболеваниями и заболеваниями почек и печени. Кроме того, сообщается, что кормящих женщин пока не прививают, поскольку влияние вакцин на эту категорию женщин еще до конца не изучено. Школьников могут отправить на диспансеризацию, если они переболели коронавирусом. Также следует продумать программу восстановления здоровья детей. Об этом сообщила зампред Комитета Совета Федерации по социальной политике Татьяна Кусайко. Говоря о диспансеризации, школьники часто отказываются от профилактического осмотра у гинеколога, уролога, андролога. Таким образом, формируется недоверие к определенным специалистам, не закладывается парадигма взаимодействия человека с медициной на будущее, отметила сенатор. Обследование нужно всем, кто переболел коронавирусом и в обычной форме, и даже в легкой. Это позволит держать под контролем ситуацию с заболеваемостью. Банк России ожидает некоторого роста плохих долгов населения. Это может произойти на фоне агрессивной динамики выдачи потребительских кредитов и высокого уровня долговой нагрузки граждан. Такой прогноз содержится в аналитическом обзоре Центробанка.
По данным ЦБ, рост потребительского кредитования во втором квартале текущего года ускорился и составил 5,9%. При этом в первом квартале он составлял только 3,7%. По мнению экспертов Центробанка, такая динамика связана с выросшей потребительской активностью граждан. При этом качество кредитов остается стабильным, утверждают в ЦБ. Министр по делам развития Дальнего Востока Алексей Чекунков назвал стоимость проекта по заселению региона. По его словам, она равняется 8 триллионам рублей. Ожидается, что проект позволит увеличить население Дальнего Востока на 2 миллиона человек за ближайшие 15 лет. Для этого потребуется более 60 миллионов квадратных метров жилой недвижимости и создать новую среду для жизни. По расчетам министра и его ведомства, реализация подобного инвестпроекта принесет выгоду государству и бизнесу, поскольку новые жители будут создавать валовый продукт региона, который обернется дополнительными налогами. Однако привлекать их имеет смысл лишь при условии, что норма их производительности будет выше среднероссийской. Таковы новости к этому часу. Слово передаю коллегам. Спасибо коллегам. Ну а теперь самое время позаниматься спортом. Кстати, упражнения йоги эффективно преображают тело, улучшают физическую форму, сжигают жир, ну и, конечно, настраивают нас как-то духовно. Да, и плюс ко всему, йога, она позволяет не только укрепить физическое как-то состояние, но и внутреннее, вот это духовное состояние. И прямо сейчас предлагаем вместе с NS Infinity позаниматься этим замечательным действием, не знаю, видом спорта. Я бы не называл его, конечно, но тем не менее такой разминочкой утренней. Доброе утро! Сегодня комплекс упражнений на укрепление мышц спины, живота и ног. Приступаем к нашим упражнениям. Переходим с вами в наклон и медленно поднимаемся наверх. Напоминаю, что каждое упражнение нужно делать по 3 раза. Дальше мы вытягиваем ногу назад, руки параллельны вашему коврику и соединяем ладони вместе. Укрепляем ноги, задняя нога ваша натянута. Возвращаемся в исходное положение и завершаем. Следующая асана у нас треугольника, триконасана. Мы плавно опускаемся по прямой ноге, располагаем удобно, так, чтобы вам было комфортно. Рука вытянута вверх. Взгляд направляем на потолок, шея открыта, плечо опускаем вниз. Возвращаемся в исходное положение. Руки параллельны коврику. Ощущение, будто сзади стена, плечи выравниваются, и за счет этого мышцы живота подтягиваются. Переходим к следующему. Подтянули колено, отводим назад и учимся ловить баланс. Хорошо. И то же самое с другой стороны. Мы завершаем наши упражнения на укрепление нашего тела. Прекрасного вам дня! Пусть в ваших сердцах светит солнце. На нас.
Сегодня 1 сентября, День знаний. И, как мы говорили в начале нашей программы, мы сегодня будем собирать праздничный букет. Да, вообще про букеты мы начинали говорить еще вчера. И почему-то хотелось вспомнить, как это было, ну, допустим, лет 15 назад. Ну, ладно, шагнем дальше 20. Я помню, свое 1 сентября у бабушки с грядки собирались всякие герани и прочие цветочки, которые петуньи, да, которые росли у нее, астры. И с этим всем дома собирался букет самостоятельно, и все, мы шли в школу. Сегодня, конечно, с этим все проще. У нас есть много флористов, много профессионалов своего дела, множество цветов, огромное разнообразие. И вот об этом сегодня поговорим. Да, у нас в студии Лена Бочковская, флорист с большим стажем, можно сказать. Лена у нас директор цветочного магазина. Доброе утро. Доброе утро. Ну, что обычно дарят на 1 сентября? Какие букеты наиболее популярные в этот день? Наиболее популярные букеты яркие, красивые, колоритные, да, потому что учитель в основном творческий человек, да, такой яркий, он такой запоминающийся, и поэтому основная масса детей и родителей выбирают все-таки яркие букеты. Значит, ну, к тенденциям относятся всегда розы, допустим. Подсолнухи являются хорошим таким подспорьем к букету, да, особенно первоклассника. Сейчас мы соберем букет первоклассника, там будет использоваться подсолнух. Потом нередки случаи, когда родители, уже став взрослыми и родив своих детей и идут их в школу, они заказывают гладиолусы. Как ни странно, да, казалось бы, еще нет, ну, там 5-10 лет назад сказалось, ну что такое, я пойду с гладиолусами. А прям звонят и говорят, давайте мы пойдем с гладиолусами. Как я шел в школу, так мой сын пускай идет в школу, так моя дочь пускай идет в школу. Мы делаем такие букеты. То есть, в принципе, все приемлемо, да. Мы сделаем это в модных тенденциях, мы это сделаем красиво, красочно, в современной упаковке или без нее. Все, как вы хотите, пожалуйста, мы оформляем. Давайте приступим, да? Пожалуйста, Начнем я готова, собирать да. букет. Один у нас уже готовый, Еще да? нет, еще нужно закончить Практически. его, да. Нужно его закончить, как бы, да, получается. Так, какой у нас тут состав будет, да? Состав букета. Ну, Вот состав- я вижу подсолнух. Да, подсолнух. Это как бы будет второй букет. Сейчас я закончу. В общем, было задание такое, что нам нужно собрать 2 букета, да. Вот этот букет, который я сейчас заканчиваю, да, я его сейчас начала собирать, как бы и заканчиваю. Этот букет получается не для первоклассника, а просто для школьника, ну, допустим, для среднего звена, для старшего школьника, да. Ага, такой стандартный, можно сказать, да? Нет, не стандартно. Вообще стандартов во флористике нет. Это творчество, и здесь стандарты вообще неприемлемы. Да, и ни Просто-напросто. один букет, я думаю, не похож на Нет, не похож, другой, да. Это всегда, это же творчество. Это творчество, да, они всегда как бы даже при одинаковом составе немножко сделаешь по-другому упаковку, немножко расставишь по-другому цветы, и они будут смотреться совершенно по-другому, да? То есть, например, ну, я посчитала, что будет красивым такой вот букет, допустим, да? Он приемлем и мужчине подарить учителю, и женщине, да? И мальчик может принести, и девочка среднего звена, там, старшего класса. То есть он такой Универсальный более-менее, достаточно. Универсальный, да, такой универсальный букет, как бы для любого возраста школьников подходящий, но не первоклассника, да? Потому что он немножко, как бы, вот, ну, побольше, скажем так, объема. Так, он из роз, да, у нас. Нет, здесь розы Это не нет. розы, да? Нет, это не розы. Вот я не разбираюсь в цветах. Это эустома. Так. Это эустома. Как еще раз? Эустома. Я их называю мелкие розы. Нет, бывают кустовые розы, это эустома, как бы, да. Но почему я выбрала, допустим, для этого букета ее? Потому что она вот хорошо сочетается, да, по форме, по цвету. То есть должна быть разная форма цветов в букете, чтобы он был более интересный, да. Упаковка, допустим, оттенять. Но я люблю на контрасте вообще построенный букет. Это моя тенденция, это мой стиль, как бы узнаваемый в нашем городе точно, а то и, ну, и в республике. Вот. И получается, это хризантемы, тоже, казалось бы, да, тот цветок, который давно избитый, как бы, да, уже не интересный никому. Нет, сейчас модное веяние во флористике, что мы красим или получаем да. окрашенный, Потому да. что он Это- белый. Да, ну она белая, бывает розовая, Стандартно. желтая, да. А Чаще сейчас мы всего. используем яркие такие неоновые цвета, это очень модно, это очень стильно, нравится и взрослым, и детям. И как бы, ну вот, мне кажется, букетик такой достаточно интересный получается, да? Так, что мы должны добавить, да? Мгм. Ну, получается, сейчас мы добавляем ленточку, и уже будет он готов. И составим мы второй букетик. Ага, а ленточка под цвет вот Ну, ленточка, да, цветов, выбирается. да, получается? Да, видите, в присутствии у нас синий цвет, и надо чем-то подчеркнуть, получается, да? Конечно, не совсем удобно, это не стол флориста, но ничего, в прямом эфире тоже можно работать. А ленточка, получается, да, у нас гармонично должна смотреться с составом букета, да? Вот. Она как изюминка, да, завершающий какой-то момент.
То есть, ну, вот здесь вот можем понимать, что флористика именно при сборке букета все-таки это, опять же, и дизайнерские какие-то навыки, игра Естественно. цветов, да. Конечно, Потому что естественно. можно немного переборщить с самим цветом, то есть Да. Ну, какой-то надо уже- как бы понимать, получается, какие цвета сочетаются между собой, какие не сочетаются, да. Но сейчас столько, говорю, вот разных всяких новинок, что даже порой несочетаемые цвета флористы, ну, это же безумные практически творческие люди, да. Они могут составлять такое, что как бы не составлял никто и никогда. Поэтому здесь могут быть и несочетаемые даже цвета. Ну, вот сейчас готов букет у нас. Шикарно. Нам принесут, наверное, вазочку, да, мы его поставим. Да, чтобы- вазочка Или у нас подержите, есть. пожалуйста. вы. Давай я Да, подержу. он красивый, он сочетается. Смотри, с моими ногтями. Ну, сейчас. сочетается с вашими ногтями, с рубашкой. Ты знала, какой Будущего, букет да, будет я знала, сегодня. что подойдет. Я интуитивно, кстати, иногда чувствую, да, вот это. И теперь мы составим букет для первоклассника, скажем так, ну, условно, да. То есть первоклассники идут с такими, ну, могут... Ой, спасибо, даже 2 вазочки у нас. Вот, мы Так. можем поставить 1, потом мы поставим 2. Давайте мы поставим Развернем. Ну, чуть-чуть Давайте поставим. сюда, да? Хорошо, да? Вот так. Красота. это у нас букет для вот, ну, среднего звена. Да. опять же. Для Старших старших классов. школьников, если хотят. Ну, старшие школьники предпочтительно берут одну розочку, да, и идут с ней, как бы, да, вот такой вот лаконичный, интересный букет. Вчера кактус порывались купить учительницы, что-то такое, да, вот. Мгм. Ну, кто-то идет с букетиком, все зависит. И корзиночки берут, и сумочки, и от класса дарят. В общем, здесь, в общем, А много. самый вот такой букет на вашем опыте, да? Стаж у вас довольно-таки большой, можно сказать. Такой необычный букет, который, возможно, Необычный просили букет. сделать, собрать. Много вообще необычных букетов, ну, скажем так, из последних, да. Нужно было, значит, сделать букет из 101 розы, ну, как бы здесь даже не число, не количество цветов является тем, что он необычный, потому что это не единственный, конечно, такой букет, а то, что надо было написать букву еще, получается. Вот на фоне красных роз надо написать было букву М, первая буква имени девушки, которые хотят преподнести эту большую корзину. Ну вот, наверное, такой. А так и имя писала цветами, и что только не было за мои 23 года вот работы во флористике. Лена, Мгм. вот мы привыкли, ну, чаще всего учителя это все-таки женщины, да? Представитель женского Да, пола, да? представители женского пола, и, соответственно, это понятно, что женщинам дарят цветы. А если учитель мужчина, дарят ли цветы мужчинам-учителям, интересно? Конечно. Ну, И во-первых, какие это цветы? сейчас расскажу. Ну, тут немножко отступлю. Но я сама вообще учитель по образованию, работала в школе давно. Мои ученики некоторые даже ходят ко мне за цветами. Сегодня и ваш праздник, можно сказать. Да, спасибо, меня, кстати, И вы, поздравляю. получается, не понаслышке знаете, какие букеты учителю Да, поэтому преподнести. поэтому я точно знаю, что понравится учителям. Ну, во всяком случае, больше, да, половины учителей. Мужчинам-учителям, конечно, тоже дарят. Есть специально не только мужчинам-учителям, вообще мужчинам дарят цветы. Это модно, это как бы... Паш, тебе дарили цветы? Нет. Еще нет. У Паши будет юбилей, подарят обязательно. Да? Мы делаем Подождем мужские 20 букеты. лет. Мы делаем мужские букеты, мы занимаемся фуд-флористикой. Даже кто не хочет, значит, чтобы просто цветы преподнести, мы делаем букеты, фуд-букеты, то есть съедобные букеты. Хотите колбаска, пиво, все что угодно, как бы. Ореховый шикарный букет у нас очень модный. В нашем городе, по-моему, Через 20 лет жду колбасный букет. Если что. уже те, кто что-то будут новое дарить, надеюсь, придумает. Там, слышат меня. из космической зубной пасты, я думаю. Что ж, а мы в начале программы пообещали разыграть букеты. И, внимание, сейчас мы зададим вам вопрос. Да, вопроса будет два, потому что букета два. Букет первоклассника и букет у нас такой среднего и старшего звена. Первый вопрос звучит, это вопрос для розыгрыша букета первоклассника. Нужно будет прислать ответ на наш номер WhatsApp, который видите на своем экране. Вопрос звучит следующим образом. Как по названию российского полуострова называют последние парты в школьных классах? Это первый вопрос. И Да, второй и второй вопрос для розыгрыша букетов для старшеклассников. Как в школах Камчатки называют последние парты? Вот у нас уже первый ответ пришел. Камчатка. Так. Еще подождем. давай, Еще да? подождем, но как бы номер пока не будем говорить. Факт, что ответ есть. Мы заканчиваем, кстати, букет первоклассника как раз-таки. Он мне очень напомнил букеты вот из моего первого, второго класса. Он такой вот больше желтого, оранжевых оттенков. Да, он Очень такой много. осенний, Осенняя да? палитра, да, Осенний, поэтому как всё-таки бы- яркий, Мгм. красивый. Сейчас очень много у нас желтых, красных и оранжевых цветов на самом деле. Именно обусловлено тем, что праздник.
Что ж, буквально несколько штрихов остается до завершения букета для первоклассников. Лена, спасибо вам огромное. А можно я еще Результат 2 секунды скажу, да? Сегодня, помимо вот 1 сентября, что День знаний, сегодня день рождения у моей бабушки. Ей исполняется 93 года. Это Лазарайтис Людмила Федоровна, она жительница города Якутска. Пожалуйста, пожелайте все ей здоровья. Я только этого сейчас больше всего хочу. Мы поздравляем вашу бабушку, Лена. Желаем ей крепкого здоровья, еще прожить много-много лет. Я думаю, она сегодня получит замечательный букет от своей внучки. Да. Что ж, мы продолжаем. Да, но вот говоря про 93 года, статистически, конечно, это очень большой и великий возраст для жителей России. Почему статистически? Потому что статистика, в принципе, знает все, по статистике можно что судить. И в Якутии, как по всей стране, завершилась сельхозперепись. Последний раз она проводилась в 2016 году. И после этого в сельском хозяйстве произошли большие изменения. Чтобы зафиксировать, органы статистики провели в августе микроперепись, в августе этого года. Вот, к примеру, 6 лет назад впервые в Якутии и в мире появилась новая порода животных – овчубук. Результат скрещивания домашней овцы и дикого снежного барана. Наша съемочная группа с представителями Сахастата узнала, как сегодня живут овчубуки, изменилось ли поголовье, на каком этапе находятся научные исследования. Как он? Это тоже полудикая. Остальные овцы, обычные овцы и их потомства, которые овчубуков. Овчубук по кличке Кюней совсем не похожа на полудикое животное. Охотно отзывается на оклик хозяев и за собой ведет все стадо. Вывели новую породу животных в 2015 году. Тогда это событие стало сенсацией в научном мире. И до сих пор нигде в мире овчубуки, кроме Якутии, не водятся. Ну, согласитесь, что для нашей республики явление, конечно, это очень экзотическое. В связи с этим вот мы сюда и сегодня приехали для того, чтобы своими глазами посмотреть, что из себя представляют эти животные. По итогам сельхозпереписи 2016 года численность поголовья вместе с овцами составляла 182 головы. Сейчас же их почти вдвое меньше. Одна из причин сокращения численности – безнадзорные собаки. Недалеко это дачный поселок. Они в летнее время содержат для охраны собак, разводят, а потом, когда уезжают в город, они без присмотра остаются и вот сюда приходят кормиться. И в прошлом году около 20 задавили. Позапрошлом тоже, можно сказать, что задавили. Пастух Алексей теперь зорко следит за животными во время выпаса. Даже приучил их к определенному звуку, который издает при помощи 2 жердочек. Послушные они. Хорошо, что вместе пасутся. Если не туда уйдут, так стучу палками и подгоняю. Тогда куда надо сворачивают. Еще один инцидент, заставивший руководство сельхозкооператива нанять пастуха, случился в прошлом году, когда один из самцов на свободном выпасе вышел на дорогу и протаранил автомобиль. Хотя, как утверждают Мария и Егор Николаевы, уже 10 лет содержащие этих животных, овчубуки очень умные и вряд ли первыми будут нападать. Разве что самцы между собой иногда конкурируют. В зиму, как обычные дикие животные, они попросту могут полежать, вот уже бодаются они, как самцы же. Самцы уолчан и блондин, хотя и содержатся отдельно в загоне, почти ручные. Блондин неохотно берет у меня конфетку, но говорят, конфетку очень любят они. Но главное достоинство этих животных то, что они неприхотливы в еде и очень хорошо переносят наши низкие температуры зимой. По задумке ученых, новый вид овец должен стать основой для развития низкозатратной скороспелой отрасли животноводства северного овцеводства. Мясо и шерсть разнообразят продукцию местного производства. А для этого селекционные работы должны быть продолжены. Но 2 самцов для продолжения рода новой породы явно недостаточно. Это зависит от финансирования, конечно. На свои деньги туда-сюда слетать, это дорого обходится. Вот поэтому никак, наверное, вот уже несколько лет уже, чтобы их
поддержать. Они сами потом все делают естественным путем. Пока животные размножаются естественным путем, а это значит, что каждый рожденный ягненок больше будет обычной овечкой, чем овчубуком. Увидим ли по итогам следующей сельхозпереписи прирост овчубуков, зависит как от энтузиазма ученых, так и финансирования этого уникального научного проекта. Туяра Филиппова, Павел Пахомов, Якутск. Доброе утро. Сентябрь по традиции это грибной сезон, но случаи отравления грибами довольно таки распространенное явление. Да. Что делать при отравлении? Да, знают врачи, и вот мы прямо об этом сейчас узнаем в нашей рубрике «Мой доктор». Доброе утро! Смертельно опасных грибов немного, поэтому даже неопытный грибник может научиться их определять. Чтобы избежать серьезных проблем со здоровьем, главное при сборе грибов – руководствуйтесь железным правилом «не знаешь – не бери». Симптомы отравления грибами. Токсины грибов поражают клетки слизистой оболочки желудочно-кишечного тракта, вызывая расстройство пищеварения спустя 1-2 часа после употребления и острый токсический гастроэнтерит. Этот промежуток времени может сократиться или увеличиваться в зависимости от вида грибов, их обработки, количества выпитого алкоголя, массы тела, возраста и наличия у пострадавшего хронических заболеваний. Отравление грибами у детей может проходить тяжелее, протекать стремительнее. Тяжесть зависит от того, сколько грибов съедено. Они могут длиться от 2 до 3 дней. Проявления включают в себя сильные спазмы желудка, боль в животе, тошнота, рвота и понос. Желудочно-кишечные симптомы, связанные с употреблением грибов, могут исчезнуть через 2-4 дня, но токсическое повреждение печени продолжается и приводит к смерти через 2 недели после приема. Не существует полного противоядия от отравления грибами, и жизнь пациента зависит от ранней диагностики и лечения. Первая помощь при отравлении грибами. Первым делом нужно немедленно вызвать скорую помощь. До приезда скорой помощи, особенно если вы находитесь в удаленной местности, когда бригада медицинской помощи может прибыть с большой задержкой, сделайте следующее. Положите пострадавшего на бок в устойчивое положение. Дайте пострадавшему выпить как можно больше воды комнатной температуры от 1,5 литров и более. Таким образом, вы вызовете рефракторную рвоту и промоете желудок, тем самым снизив концентрацию ядовитых веществ. Повторяйте промывание до тех пор, пока рвотные массы не будут состоять из чистых вод. Дайте пострадавшему активированный уголь. Активированный уголь нужно давать из расчета 1 таблетка на 1 килограмм веса. Лечение должно проходить в больнице. Не собирайте и не ешьте грибы, особенно в загрязненной местности. Если вы подозреваете, что вы сами или ваш ребенок съел ядовитый гриб, не ждите проявления симптомов, обратитесь к врачу. В Москве 26 сентября в Москве состоится крупнейшее спортивное событие. В год здоровья, объявленный главой Якутии Айсеном Николаевым, в этом году в международном московском марафоне примут участие спортсмены из Мирного. Команда из 6 человек уже начала к нему готовиться. Как проходят тренировки, расскажут нам подробно наши мирнинские коллеги. На стадионе «Триумф» совмещают приятное с полезным. Спортсмены и растягивают мышцы ног, и обсуждают предстоящую поездку. И прежде всего секреты успешного преодоления сложных дистанций. Поэтому на площадке тренировки проходят по 4-5 раз в неделю. Марина Валентинасова в беговом деле новичок, но очень любит легкую атлетику. Предстоящий марафон станет для сотрудницы в ГРЭ первым серьезным состязанием. До 10 километров, в принципе, объемы делать нормально. Но так как мы бежим 10, объема нужно минимум 15-20 бегать. Для меня это сложновато, потому что мышцы тоже должны перестроиться, привыкнуть.
За тренировками спортсменов тщательно следит тренер Иван Устинов, он же инициатор поездки на московский марафон. В прошлом году преподаватель культурно-спортивного комплекса восхитился мирницами, которые участвовали в онлайн-марафоне «Алмазный забег». Пробежали за неделю более 200 километров. Иван решил, теперь команде нужно пробежать классический марафон на 42 километра. Силы позволяют, а вот с финансами возникла проблема. Но команду выручило руководство культурно-спортивного комплекса «Алроса». Взяли на себя расходы по подготовке и участию спортсменов в марафоне. Ну, у нас сейчас осталось до московского марафона до 26 сентября, сегодня ровно месяц. Вот, 4, в том числе и я, ветераны, мы должны пробежать 10 километров. И 2 работников, молодые парни, у нас должны пробежать 42 километра 195 метров. Все они тренируются по своему плану. Я пишу план не всем, но у них есть свои некоторые тренера, у ребят есть. Некоторым я пишу планы, корректируем. Тренироваться на стадионе «Триумф» по часу-полтора атлеты будут вплоть до 26 сентября. А после, когда марафон закончится, команда возьмет курс на новые планы. Кристина Каширина, Карина Лопатина, Кирилл Шолохов, телеканал «Алмазный край». Доброе утро. Мы рады зачитать сообщения, которые приходят на наш WhatsApp номер. Ну, а также показать фотографии, которые вы отправляете. Ну и начнем с поздравлений. С Днем знаний поздравляют внука Попова Георгия Ариановича. Ты уже стал школьником, учись прилежно, будь здоров. Я горжусь тобой и очень люблю. Бабушка. Ну и возвращаясь к истории о том, что вы присылаете нам ваши фотографии. Вчера было большое засилье фотографий, где овощи, какие-то природные вещи, нерукотворные, выглядят в интересной форме. И вот, например, у нас замечательный такой пенек в форме сердца. Сердечко, да. Сердечко нам его покажут, надеюсь, сейчас наши коллеги. Вот, мы видим его на экране. Действительно, ну, я вижу здесь пенек, именно пенек в форме сердечка. Так, и это все, да, у нас? Нет, пока? это не все, там еще много чего. Вот замечательные виды нашей якутской природы, березки такие, озерцо, речка и так далее. Между тем у нас люди, помимо грибов, мы сказали уже про грибной сезон, собирают очень много ягод. Потому что ягоды тоже появились как грибы после дождя, как бы это ни звучало. Так, а следующая фотография, по-моему, из той же серии, да? Да. Вот сейчас мы ее увидим. Вот, пожалуйста, очень полное ведро ягоды. Красота. Причем такое аутентичное ведерко, это деревянное, из бересты сделанное, да? Якутская, да. Да, якутское ведерко, ну, очень красиво это смотрится. И вот тоже такое замечательное природное творение. Да, это где-то, по-моему, в каком-то месте на севере, по-моему, да? Ну, судя по малой растительности, скорее всего, это, конечно же, север. Ну и возвращаясь к поздравлениям, которые вы отправляете на наш номер, тоже поздравление пришло от номера, заканчивается на цифре 3702. Поздравляем первоклассника Тимура Абрамова. Успехов в учебе. Ну а прямо сейчас мы передаем слово нашим коллегам из информационной службы нашего телеканала, которые ознакомят нас с последними событиями. Приветствую студию «Утро Якутии» с новостями Влад Давыдов. Центр имени Чумакова может создать новую вакцину от дельта-штамма коронавируса через год. Об этом сообщил гендиректор центра Айдар Ишмухаметов. Он сообщил, что разработанный центром препарат Ковивак имеет эффективность 80% против дельта-штамма. Мы даем 80% выработки антител, поэтому прививаться надо тем, что есть сейчас. Ни в коем случае не ждать чего-то нового. На сегодня существующий арсенал вакцин против коронавируса должен быть использован полностью, подчеркнул он. Все данные о вакцинации россиян, не только от COVID-19, будут собраны в одном ресурсе. Об этом заявил глава Минздрава Михаил Мурашко. Он напомнил, что сейчас граждане уже могут записываться к врачу и получать QR-коды после вакцинации в личном кабинете на сайте госуслуг. И этот опыт работы показывает, что это очень хорошо воспринимается и очень удобно. В последующем, конечно, все данные о вакцинации не только от ковида могут собираться в одном ресурсе, отметил Мурашко.
Крупнейший производитель чипов, тайваньская компания TSMC, предупредила о возможном росте цен на компоненты для компьютеров, смартфонов, ноутбуков и планшетов. В среднем цена на один чип может вырасти до 20%. Эксперты и ритейлеры считают, что осенью это может сказаться на ценах на бытовую технику и электронику. В Минпромторге России пояснили, что на динамику цен могут влиять такие факторы, как спрос, логистика, изменения в цепочке поставок. Тем не менее, прогнозировать конечный уровень стоимости продукции пока сложно. Это связано с высокой волатильностью на мировом рынке электроники, подчеркнули в министерстве. В новом учебном году бюджет на горячее питание в школах увеличат на 4 миллиарда рублей. Такое решение приняло сначала федеральное правительство, а 30 августа его подтвердила профильная комиссия Совета законодателей. Выступившая на Совете заместитель председателя Госдумы Ирина Яровая подтвердила, что мониторинг готовности регионов по обеспечению школьников бесплатным горячим питанием дает хорошие результаты. По ее словам, депутаты уже приступили к работе по поэтапному обеспечению исполнения закона и четкому его правоприменению. Спрос россиян на микрокредиты перед началом учебного года упал, рассказали представители микрофинансовых организаций. Традиционно всплеск обращений за займами до зарплаты в этом году не наблюдается. Напротив, идет снижение. Эксперты связывают это с мерами господдержки. По данным экспертов, как правило, в начале августа спрос на займы до зарплаты для подготовки детей к школе уже составляет порядка 6-10% от общего объема договоров. А в этом году спрос намного ниже, прирост не более 2%. Таковы новости к этому часу. Слово коллегам. Доброе утро. Да, сегодня мы уже поговорили с флористом, но далее у нас тоже, в принципе, тема пойдет про детей, а именно про ежемесячное пособие с рождением первого ребенка. Такая возможность у жителей России появилась с 1 января 2018 года. И вот о том, как получить пособие, что за пособие и так далее, мы поговорим с главным специалистом клиентской службы Центра «Мои документы» Марией Христофоровой. Мария, доброе утро. Доброе утро, Мария. Кто может получить данное пособие? Получателями данного пособия являются граждане Российской Федерации, у которых родился первый ребенок. При этом ребенок должен быть прописан совместно с родителями, а среднедушевой доход семьи не должен превышать двукратную величину прожиточного минимума. Это 37 465 рублей. А какие документы необходимы для оформления этого пособия? То есть много ли их, или все это можно опять же в формате единого окна получить? Да, и как долго, их собирать, самое главное. Обязательными документами являются паспорта родителей, свидетельство о рождении ребеночка, свидетельство о браке. Если родители не состоят в браке, свидетельство об установлении отцовства. Также требуются документы, подтверждающие доход семьи за 12 месяцев, предшествующих 6 месяцам перед подачей документов. Если, например, заявление подается в сентябре 2021 года, родителю необходимо предоставить доходы с марта 2020 по февраль 2021 года. Также трудовая книжка, если родитель не работает, и реквизиты счета. С подробным описанием документов еще можно ознакомиться на нашем официальном сайте mfcsaha.ru. Я так понимаю, что пособие это распространяется только на первого ребенка, или же как-то может на второго, допустим? Пособие распространяется только на первого ребенка. Мария, как быть с перерасчетом? Нужно ли переоформлять заявление и так далее? Пособие назначается на 1 год. При этом, если родитель подает заявление до исполнения ребенку 6 месяцев, пособие назначается со дня рождения ребенка, то есть с перерасчетом. Если заявление подается после 6 месяцев, то пособие назначается с даты подачи заявления, то есть без перерасчета. Пособие назначается до исполнения 1 года ребенку. После исполнения 1 года родителю необходимо подать новое заявление, чтобы пособие назначилось до 2 лет. И после 2 лет, соответственно, тоже новое заявление для того, чтобы получить пособие до исполнения 3 лет. Пособие можно подать за месяц до исполнения возраста ребенка. Мы уже сказали о том, что один из критериев получения пособия – это среднедушевой доход на каждого члена семьи не должен превышать двукратного размера прожиточного минимума. Логичный вопрос.
а каков же размер самого пособия? В 2021 году размер пособия составляет 18 559 рублей. И второй вопрос тоже очень важный. Как, собственно, это заявление подать? Заявление можно подать через Управление социальной защиты населения по месту жительства. Можно оформить в офисах центра «Мои документы», а также через региональный портал услуг электронных e-yakutia.ru. Что ж, Мария, спасибо вам за участие, спасибо за такую полезную информацию этим утром. Спасибо вам. Хорошего вам дня и с праздником. Да. Спасибо большое. Спасибо. Ну а мы продолжаем зачитывать ваши поздравления, дорогие наши телезрители. И вот очередная порция этих поздравлений. Дорогую нашу доченьку Анжелику Захарову от всей души поздравляем с первым твоим днем знаний. Мы тебя очень сильно любим, наша дорогая первоклашка, мама и папа. И даже стихотворение прилагается к этому поздравлению. Сегодня рады мы тебя поздравить с 1 сентября. Узнать побольше ты стремись, легко и с радостью учись. По всем предметам успевай, всегда отлично получай. Замечательно. Мы поздравляем еще раз всех первоклассников нашей республики, и не только первоклассников, всех учителей, всех тех, кто сегодня и завтра собирается в школу. Да, поздравляем также и желаем терпения и бодрости духа родителям, которые сегодня в 1 класс отдают своих детей, потому что это тоже нелегкая. Ну, когда я был школьником, я думал, что школа — это самое трудное время для меня, но я понимаю, что для родителей... Я думаю, не один ты так думал. Родители, по-моему, тоже очень сильно стараются в этот момент. Но еще есть у нас одно поздравление. Поздравляем Максима, Диану и Артура Майоровых с началом учебного года. Желаем успехов в жизни и учебе. Также поздравляем нашу любимую Саха-гимназию. Кстати, сегодня же праздник не только у школьников, но и у студентов, и преподавателей. Это же День знаний. Да. Всех тех, кто причастен к учебе, так или иначе, сегодня мы поздравляем. Да. Также хотим напомнить вам про наш розыгрыш замечательных букетов, которые стоят в нашей студии, которые мы собрали вместе с флористом. Напомним, вопросы звучали следующим образом. Первый вопрос. Как по названию российского полуострова называют последние парты в школьных классах? И второй вопрос. Как в школах Камчатки называют последние парты? Да. И еще одно поздравление у нас также с Днем знаний. Доброе утро. С Днем знаний поздравляем всех педагогов и своих воспитателей детского сада «Лучик». Лилию Юрьевну и Ларису Платоновну. С наилучшими пожеланиями Местникова София. Что ж, может быть, уже объявим победителей, да, потому что ответов пришло достаточно. Да, действительно, ответов пришло очень-очень много, но я думаю, что мы можем немного эту интригу затянуть. У нас есть еще небольшое время, поэтому прямо сейчас мы прервемся на небольшой рекламный блок. Что же будет после него? Мы побываем в подводном музее, мы узнаем, поглядим на розовое Лемурийское озеро в Херсонской области, которое сняли с высоты птичьего полета, и еще много чего интересного будет впереди. Оставайтесь с нами. Поможем сохранить знаний или первый звонок. Всенародный праздник, который символизирует начало учебного года. Его отмечают школьники и студенты, учителя, преподаватели высших и средних специальных образовательных учреждений. В этот день традиционно проводят торжественные линейки, классные часы, открытые занятия, уроки мира и мужества, посвящение в студенты. В народный праздник чтут память мучеников Андрея Стратилата, Феклы, Агапия, Тимофея, Глазских. К этому сроку начинается уборка свеклы. Этот овощ употребляют в пищу и используют в лечебных целях. Традиционными блюдами являются квашеная свекла и свекольные супы. Теплый южный вечер предвещает хороший урожай овса. События в этот день. С этого года постановлением Московского собора начало года в Русском царстве перенесено с 1 марта на 1 сентября. Это случилось в 1492 году. В Санкт-Петербурге заработала созданная по распоряжению Петра I первая в России государственная публичная библиотека, ныне библиотека Российской академии наук. Состоялось открытие Павелецкого вокзала в Москве.
Открылась первая в России фабрика по производству граммофонных пластинок. В 1919 году открылась первая в мире государственная киношкола, ныне известная как Всероссийский государственный институт кинематографии имени Герасимова. В Москве на Ленинских горах открылось высотное здание МГУ. В этот день родились Наталья Нарышкина, русская царица, вторая жена царя Алексея Михайловича, мать Петра I. Иннокентий Анинский, русский поэт Серебряного века. Сейдзи Одзава, японский дирижер. Валерий Легасов, советский ученый, химик, неорганик, академик, герой России. Сергей Гармаш родился в 1958 году. Советский российский актер театра и кино, народный артист России. Именины сегодня отмечают Тимофей, Николай, Андрей, Фёкла. У меня такой вопрос. Водишь ли ты автомобиль? Нет. Нет? Ну, вот, Пока еще нет. А я уже, да, к сожалению. Причем, ну, вообще, самый большой страх для начинающего автолюбителя, я уже не слишком, чтобы там начинающий, конечно, но все равно страх остается, это вот где-нибудь внезапно заглохнуть, особенно это если на трассе. И вот сегодня в рубрике «Полезные советы» автомеханик со стажем Алексей Арзамазов поделится лайфхаками, что нужно делать, если вдруг автомобиль в дороге заглох. Доброе утро, меня зовут Алексей. Я являюсь владельцем автосервиса «Техас» со стажем более 23 лет. И сегодня я покажу вам небольшие лайфхаки для того, чтобы определить, скажем, степень критичности поломки ходовой части вашего автомобиля. Рассмотрим такую ситуацию. Вы направляетесь в отпуск, за город, или какая-нибудь просто дальняя поездка, и у вас ни с того ни с сего возникли стуки в ходовой части. Для того, чтобы понять, насколько у нас степень серьезности данной ситуации, не прибегая к помощи домкрата, а просто воспользовавшись силой своих рук, скажем, да, и желательно, если с вами, ну, как правило, люди обычно путешествуют не в одиночку, а кто-то еще есть, сейчас я вам расскажу, как это легко понять, что у вас стучит. Итак, просто открываете дверь вашего автомобиля, берете за крышу, разницы нет, высокая эта машина, вот как крузак или такая маленькая, как дуэт. Вы, значит, берете за крышу и начинаете немного ее раскачивать. Влево-вправо. Влево-вправо. То есть, имитируя, скажем, неровности на дороге. В этот момент ваш напарник, он ложится под низ и ложит свою руку очередно на один из узлов ходовой части. То есть это линки, шаровые, рулевые наконечники. В момент, когда вы раскачиваете машину, со 100% вероятностью стук вышедшего из строя детали будет отдаваться в руку вашему напарнику. То есть, и, соответственно, когда он вам скажет, что стук здесь или здесь, вы уже поймете, насколько критична данная поломка, можно ли ехать или нет. Как показывает практика, в 90% случаев стуки, возникающие вот так резко, и когда они происходят на неровных дорогах, лежачих полицейских, и особенно на гравийке, они очень сильные, но, как правило, они не такие критичные. В основном это выходят из строя линки и втулки стабилизаторов. На безопасность движения они влияют не так сильно, поэтому вы можете спокойно доехать до любого ближайшего пункта населенного, где есть автосервис, или до магазина и поменять, в принципе, то же самое, там, честно говоря, 2 гайки крутить. Для того, чтобы у вас не возникали такие непредсказуемые, неожиданные звуки, стуки и огорчения, возьмите себе за правило хотя бы раз в 2 недели или в месяц просто наклоняться под низ машины и визуально осматривать свое авто на то, что порваны ли у вас пыльники, есть ли подтеки в любой части агрегатов, двигателя, ходовой части. Если у вас там всегда сухо, всегда цело, то и вы будете ездить всегда с комфортом. Доброе утро! Мы рады объявить результаты нашего сегодняшнего розыгрыша. Вот эти 2 замечательных букета сегодня получат
2 счастливчика. Да, напомню, что букета ровно 2. Ты уже сказал, что 2. Это вот букет для первоклассника, то есть, в принципе, он такой осенний, он такой, ну, Яркий, играет красочный, осенними тонами. Мгм. Ну и в принципе, да, вот я уже говорил, когда мы собирали его вместе с флористом, который был у нас сегодня в гостях, что он мне прям напоминает букет вот из моего детства, из моего 1 сентября. Не знаю, Катя, как у тебя, надеюсь, то же самое. Вот именно букеты, которые мы собирали из бабушкиных огородов и так далее, они тоже всегда были такого желтоватого, оранжевого цвета. Ну и действительно, они такие приятные, все равно уютные. И подсолнух здесь особо радует меня. А это же букет уже для учащихся, ну, средней школы, может быть, старшеклассников. Он такой уже больше на стиле, скажем так, и на тренде и тому подобное. Неоновые цвета. Я сейчас просто цитирую нашего гостя. И да, эти букеты мы собрали в прямом эфире и объявляли о розыгрыше. То есть у нас было 2 вопроса для каждого отдельного букета. И, в принципе, мы готовы объявить результаты. Первый вопрос звучал следующим образом. Как в школе называют последнюю парту в классе? И буквально незамедлительно тогда пришел ответ. Ответ этот «Камчатка». Его отправил абонент, у которого номер заканчивается на цифрами 3210. И мы поздравляем. Это был вопрос для вот этого замечательного букета первоклассника. Да, правильный ответ Камчатка. Это Да. всем известно, да? Чтобы не быть голословным, я скажу, во сколько пришел этот ответ. Ответ пришел в 7 часов 19 минут. Да, утра. практически сразу. Почти буквально мы еще разговаривали с гостем. Вот этот букет вы получаете. Мы с вами свяжемся и скажем, как это сделать. Второй вопрос. Да, вопрос. соответственно, как на Камчатке теперь называются последние парты? Как на Правильно. Камчатке называют Камчатку. Было много вариантов галерка, но все-таки на Камчатке называют это дело Калининградом, так как самая отдаленная от Камчатки точка Российской Федерации. Ее отправил абонент с номером 3702, он получает этот букет. Причем он отправил ответ Калининград в 7:20, а до этого в 7:19, но позже нашего победителя предыдущего в 7:19 также отправил Камчатку. Поэтому вы все равно молодец, все так много знаете. Тем не менее, вот они 2 букета отправляют, герои получат свои награды, скажем Да, так. мы обязательно с вами свяжемся, мы вас поздравляем, мы очень надеемся, что эти букеты сегодня найдут свое применение и их получат А может быть, они уже да. отправятся на линейку, кто знает. Мы будем очень рады, если А так может получится. быть, просто будут радовать глаз красивой девушки, я не знаю. Это тоже неплохой вариант развития событий. Ну а мы на этом, дорогие друзья, прощаемся. Поздравляем всех, кто причастен к образованию, к воспитанию детей, родителей, педагогов, самих детей, бабушек, дедушек и так далее. Желаем вам классного 1 сентября, для первоклассников прям самого запоминающегося дня в своей жизни. Отличного вам дня, с праздником еще раз, до встречи, до завтра.